Привет всем любителям пустить дым под колесами. Наверняка каждый водитель слышал жуткий скрип от своего автомобиля. Звук этот зачастую издает тормозная система вашего авто. При нажатии на педаль колодки прижимают тормозной диск, замедляя или останавливая машину. Итак, вот некоторые из причин этой проблемы. Первое. При езде по влажной и пыльной дороге на тормозной диск могут попасть грязь и влага. Посторонние абразивы попадают на диск и при сжатии колодок приводят его в негодность, отсюда и появляется скрип. Чтобы решить эту проблему, используйте очиститель для тормозов. Он очистит диск от грязи и прочих отложений. Вторая – это износ тормозных колодок. На некоторых из них стоит так называемый датчик износа. Если колодки изношены, сигнал с этого датчика идет на бортовую панель авто и сигнализирует о скорейшей замене колодок. Третье – износ тормозного диска. Если на тормозном диске появились изъяны или любые другие неровности, то колодки будут плохо прилегать к нему. При этом диск будет издавать звуки, и эффективность торможения будет низкая. Четвертое. Новые тормозные диски с колодками. При установке нового комплекта первое время вы будете слышать скрип. Решается данная проблема в обкатке и в нескольких активных торможениях. Колодки притираются к диску и проблема исчезает. Пятое. Тормозной диск и колодки из разных материалов. Бывает, что производители используют разные технологии и материалы, что также может стать причиной скрипа. Как подобрать летние шины на авто? К выбору летних шин стоит отнестись очень ответственно, ведь именно они обеспечивают сцепление с дорогой. В теплый сезон не стоит передвигаться на зимней резине. Это также небезопасно, как и ездить на летней резине зимой. Дело в том, что зимняя резина не предназначена для летних температур. Резина размягчается и сцепление становится нестабильным. Летние шины делятся на несколько типов рисунков протектора. Это направленный, ненаправленный, асимметричный. Шины с направленным рисунком производят наименьшее количество шума при езде. С асимметричным рисунком обеспечивают наилучшее сцепление с дорогой. А шины с ненаправленным протектором отличаются от вышеописанных сравнительно низкой ценой. А вот топ-20 шин, которые получили наибольшие высокие оценки автолюбителей.